Приветствую, друзья! Меня зовут Сергей, и здесь мы говорим про вокал. Сегодня упражнение «Интонированный скрип». Тоже очень хорошее и нужное упражнение. Сначала мы инструментально интонируем ноточку, допустим, буковку А. А потом начинаем искать скрипочек, скрип вот в этом месте. На буковку Э. И для чего нам это нужно? Скрипочек происходит там, где смыкаются связочки. Вот эти ощущения смыкания связок, которые нам нужно наработать, которые мы должны чувствовать. То есть набивает вот это правильное ощущение. Голос рождается отсюда, здесь. Здесь идет интонирование, здесь идет здесь рождаются гласные. Вот этот скрипочек мы должны зафиксировать. Делайте это упражнение каждый день. Если оно не получается, значит вы прикладываете больше усилий, чем нужно. Нужно успокоить свое дыхание. И просто, как в жизни мы дышим, совсем на чуть-чуть. Можно сразу со скрипа начать. И вот через это место совсем мало усилий прикладывается. Совсем мало. Это очень тонкая грань здесь. Очень легко перешагнуть через нее, и тогда не будет получаться. Делайте это в разговорном регистре. Ну что, друзья, вот еще одно очень хорошее упражнение. И это упражнение поможет вам сделать ваш голос еще лучше, еще естественнее и красивее. До новых встреч, друзья! До следующих упражнений. Пока!